Devete Chabet in russische Vertalung durch Naum Gribi. О, повелитель сущего всего, бесценными дарами нас дарящий, Господь, творящий все из ничего, неведомый, всезнающий, страшащий и милосердный, и неумолимый, и неизреченный, и непостижимый, невидимый, извечный, необъятный и ужасающий, и благодатный. Непроницаем Ты, неосязаем, и безначален Ты, и нескончаем. Ты – то единственное, что безмерно, что в мире подлинно и достоверно. Ты – то, что нам дает благословение. Ты – полдень без заката, свет без тени, единственный для нас родник покоя, что просветляет бытие мирское. И безграничный Ты, и вездесущий, Ты и сладчайший мед, и хлеб насущий, неистощимый клад, пречистый дождь, вовек неиссякающий мощь. Ты и хранитель наш, и наставитель, недуги наши знающий целитель, опора всех, всевидящее зрение, десница благодатного дарения, Ты явственно живущий, Ты бесплотный, наш пастырь неустанный, царь беззлобный, всевидящий и днем, и ночью бдящий, судья по справедливости судящий, взгляд негнетущий, голос утешения, Ты весть, несущий успокоение, Твой строгий перст, всевидящее око, остерегают смертных от порока, судья того, что право, что неправо, не вызывающая зависть слава, Ты светоч наш, величие без края, незримая дорога, но прямая. Твой след не видим, видим лишь милость, что с неба к нам на землю не спустилась. Слова, что я изрек тебе во славу, бледнее слов, которые бы мог услышать ты, о Господи, по праву.